Вы смотрите новости на БТБ. Здравствуйте! Украине нужна консолидация, а не противостояние. С таким призывом президент Петр Порошенко обратился к правительству и парламенту, чтобы депутаты поддержали необходимые законы о финансировании армии и реформах в энергетической сфере. При наличии внешней агрессии страна должна быть единой, иначе внутренними распрями обязательно воспользуется враг, подчеркнул президент Украины. Петр Порошенко отмечает: что за последние три дня проведено много встреч с лидерами фракций групп, представителями внефракционных депутатов, руководства. Кабинета министров. Президент Украины призывает отказаться от языка ультиматумов а и перейти на язык компромиссов. Эмоции не должны брать верх над разумом. Действовать иначе значит открыть второй фронт против Украины, подчеркнул Петр Порошенко. Законы, Законы, на которых настаивает правительство, непопулярные, тяжелые, но очень необходимые. Сегодня решения парламента нужны не только для финансирования армии, хотя это вопрос номер один. Решения парламента нужны для того, чтобы работала экономика государства в целом, чтобы люди чувствовали себя уверенно и защищенно. Военный налог только для богатых. Такое решение приняли депутаты на закрытом заседании Верховной Рады сегодня. О чем еще шла речь на заседании, нам расскажет Наталья Прогор. Она на связи со студией с парламентом. Наташа, здравствуй, тебе слово. Насколько нам стало известно, сейчас в заседании Верховной Рады объявили небольшой перерыв, поскольку в правительственный законопроект о секвесте бюджета не были внесены в правки, которые бы освободили незащищенные слои населения от военного налога. В частности, свобода настаивать, чтобы налог уводили только для олигархов, а не для всех граждан, которые в том числе сейчас защищают территориальную целостность Украины. Они предлагают, чтобы граждане, доход которых в год составляет свыше полумиллиона гривен, платили 10% налога. В каком виде в сессионном зале эта норма пока неизвестна, но скажу, что со слов Тегнебока стало понятно, что за отставку правительства они голосовать не будут, мол, не время сейчас менять исполнительную власть. Вместе с тем скажу, что фракция «Солидарная Украина» тоже не поддерживает отставку правительства. Депутат Геремеев сказал, что они нашли частичные понимания с министрами тех законопроектов, которые сегодня на повестке дня. Ну и буквально через несколько минут мы узнаем детали, поскольку сейчас как раз проходит брифинг лидера Батьковщины Соболева. Студия. Что ж, Наташа, ждем от тебя деталей. Напомню, с нами на связи была корреспондент Наталья Пругара из Верховной Рады. Из Харцизска Донецкой области в Запорожье эвакуировали 41 ребенка-сироту. Всего за последние двое суток из зоны АТО вывезли 170 детей, заявил советник главы МВД Зарян Шкиряк. По его словам, в Запорожье дети будут находиться в полной безопасности под обеком государства. Однако на Донечине находится еще 135 детей, требующих немедленной эвакуации в безопасную зону. Подготовка к их перевозке ведется круглосуточно, отметил Зарян Шкиряк. Сила АТО намерена обеспечивать прекращение огня возле гуманитарного коридора из Луганска ежедневно с 10 до 16.00. Об этом заявили в пресс-центре АТО. Гуманитарный коридор организован по улицам Советская, 16-я линия, Фрунзе и улице Шевченко. Далее по шоссе Луганс Счастье через населенный пункт Металлист. Огонь на расстоянии 200 метров справа и слева от коридора в указанное время прекращен. Говорят в пресс-центре АТО. Пункт сбора и проверки в городе счастье. Познавательный знак для гражданского населения белое полотнище для групп людей, широкая белая повязка для каждого гражданина или ведущего колонны и замыкающего. Напомню, по данным штаба АТО, гуманитарным коридором из Луганска воспользовались 98 жителей облцентра. Активная фаза АТО может быть завершена раньше, чем через месяц. Об этом сообщил начальник Генштаба Украины Виктор Муженко. За прошедшие сутки силы АТО нанесли 24 артиллерийских удара по позициям боевиков вне населенных пунктов. Уничтожена живая сила и техника террористов. Об этом сообщил руководитель Центра военно-политических исследований Дмитрий Тымчук. Летчики совершили 11 вылетов, из них два медицинская эвакуация, сообщил эксперт. В свою очередь террористы продолжают обстреливать позиции сил АТО из градов минометов близ Авдеевки, Червонопартизанской пограничного пункта пропуска Мариновка. Также из минометов, но уже с территории России, обстреляна тактическая группа сил АТО в приграничном районе. Потерь среди силовиков нет, подчеркивает Дмитрий Тымчук. Украинские военные приостановили наступательные боевые действия, объявив День ОБСЕ. Об этом сообщили в пресс-центре АТО. И сегодня представители Росавиации прибыли в Киев. Они хотят принять участие в расследовании обстоятельств и причин катастрофы самолета Бон-777. Российские специалисты передадут комиссии все запрашиваемые ранее материалы. Тем временем боевики утром в очередной раз обстреляли из града населенный пункт Победная в Луганской области. В пресс-центре антитеррористической операции подчеркнули, что таким образом сепаратисты не соблюдают требования ООН и ОБСЕ о прекращении огня в районе катастрофы Боинга-777. 877. Этим они очередно раз демонстрируют свое бандитское отношение к Украине и ко всему мировому сообществу, отмечают в пресс-центре АТО. Премьер-министры Малайзии и Нидерландов сегодня обсудят крушение малайзийского Боинга на востоке Украины. В результате аварии погибли 298 людей. Премьер-министр Малайзии Наджи Прозак находится в Нидерландах с официальным визитом. Встреча посвящена исключительно вопросам расследования причины и обстоятельств крушения авиалайнера. По итогам визита премьер-министры двух стран, потерявшие наибольшее количество своих граждан в небе над Украиной, выступят совместным заявлением. Офицер связи вооруженных сил Нидерландов находится в распоряжении украинских военных близ места крушения малазийского Боинга. Он будет предоставлять Нидерландскому правительству корректную и актуальную информацию о конфликте. Как пишет газета Dutch News, Минобороны Нидерландов, эту информацию подтвердила. Ведомстве заявили, что использование офицеров в связи является обычной практикой при проведении крупных операций. Россия должна объяснить военные действия вдоль границы. Соответствующий запрос Украины через ОБСЕ направила Москве, сообщили в нашем МИД. Федерация проводит масштабные трехдневные летно-тактические учения в Ростовской области и Ставропольском крае. Планируют боевые пуски неуправляемых реактивных снарядов и отработку уничтожения воздушного десанта условного противника, а также предоставление огневой поддержки наступающим мотострелковым и танковым подразделениям. Украинские дипломаты также требуют от Москвы объяснения по обстрелам наших военных с территории Российской Федерации и фактов нарушения границы российской военной техникой и беспилотниками. Согласно положению венского документа, российская сторона должна предоставить ответ на запрос Украины в течение 48 часов. В Сенате США призывают президента Барака Обаму оказать Украине военную помощь. В частности, предлагают предоставить летальное оружие защитного действия. Под этим термином американские сенаторы подразумевают боеприпасы и ракеты «Земля-воздух». Примечательно, что призывы помочь Украине с помощью поставок вооружений звучат не только от республиканцев, но и от демократов. В частности, к этому призывает председатель комитета Сената США по вооруженным силам Карл Левин. Такая воинственность традиционно умеренных демократов является редкостью. В то же время президент США Барак Обама пока отвергает возможность предоставления Украине военной помощи. Власти Норвегии планируют присоединиться к санкциям Евросоюза против России. Об этом говорится в заявлении министра иностранных дел Норвегии Берге Бренда. В ближайшее время в парламенте страны проведут консультации по этому вопросу. Норвежские СМИ отмечают, что депутаты, вероятнее всего, поддержат санкции. Напомним, что Норвегия не является членом Евросоюза. Но немецкий Бундестаг призывает Швейцарию присоединиться к европейским экономическим санкциям против России. Швейцария, как нейтральная страна, обязана соблюдать лишь ограничения, наложенные Советом Безопасности ООН. Ее правительство до сих пор отказывалось вводить собственные меры относительно России. Лишь в апреле швейцарцы поддержали Евросоюз и США, которые вели санкции против российских и крымских чиновников, причастных к аннексии полуострова. В черный список тогда попал 61 человек и две компании. Международное рейтинговое агентство Fitch снизило долгосрочные рейтинги дефолта 13 российских банков с иностранным участием. Снижение рейтингов финансовых учреждений обусловлено падением суверенного рейтинга России. По мнению аналитиков Fitch, санкции и ухудшающиеся отношения с Евросоюзом и США представляют существенный риск для финансовой системы России. В Запорожье испытали местные бронежилеты. Об этом сообщили в областной госадминистрации. Бронежилеты имеют четвертую степень защиты. Предположительная стоимость каждого составит 3-4 тысячи гривен. Сейчас их сертифицируют и в скором времени презентуют общественности и военным. Металл на защитные пластины выплавляет завод «Днепроспецсталь». В случае успешного тестирования предприятие обеспечит бронежилетами своих работников, мобилизированных в рамках АТО. Но тем временем Россия запретила ввоз украинского сока, в том числе для детского питания. Об этом сообщает пресс-служба Роспотребнадзора. В качестве причины санкции назвали недостоверность информации на упаковке товаров. Украинская соковая продукция не соответствует требованиям тех регламентов Таможенного союза. Напомню, с 29 июля Россия также прекратила ввоз плодово-овощных и рыбных консервов из Украины. А еще ранее под запрет попало молоко, молочные продукты и свинина. Американские сенаторы настаивают на переносе чемпионата мира по футболу в 2018 году из России. Виной тому агрессивное поведение Москвы по отношению к Украине. Сенаторы США считают, что мировому сообществу необходимо надавить на ФИФА. Отмечу ранее, власти Германии, Великобритании, Нидерландов заявляли о необходимости перенести чемпионат мира 2018 года из России в другую страну. На этом у меня пока все. Спасибо, что вы с нами. Оставайтесь и далее. Ну и встретимся уже меньше, чем через час. До встречи.